Давайте посмотрим, что для вас стучит, гремит и так далее. Думайте о себе. Посмотрим, что в вашу жизнь стучит, гремит, дверь откроет на сердце, под сердцем и сердце успокоит. Стучит король пентаклевый. Что нам хочет эта карта сказать? Так, свидание с каким-то королем мужчиной ждет вас. Мужчина достаточно такой надежный мужчина, стабильный мужчина, умеет получать то, что хочет. Мужчина достаточно деятельный. Стучит, гремит. Разрешение какой-то ситуации. О чем нам эта карта хочет сказать? Знаете, как если вы ждете каких-то результатов, ждете вестей каких-то, вы их получите. Печалитесь почему-то от этого ожидания. Дверь откроют. Дверь откроют какие-то новости. Новости однозначно узнаете какие-то, причем новости, знаете, как вот вы их ждете, сказала, изводите себя этими новостями, ожиданием, вернее, ожиданием этих новостей. С чем эти новости связаны? Дела, работа, какие-то дела пытаетесь решать, что-то у вас в деловой сфере не очень получается, застопорилась какая-то ситуация, очень сильно надеетесь на разрешение. Решение здесь будет очень медленное, но оно будет. То есть как будто бы кто-то что-то здесь мешает, очень не дают, скажем так, на какое-то время здесь, возможно, будет даже некий отказ, либо опять пауза в решении этого вопроса, того, что вы ждете. Но по итогу результат будет. Здесь достаточно такая долгая ситуация. Дверь откроют. Дверь откроют, короче, новости, которые вы ждете. Скорее всего, с делами связано. Дела, бумаги и так далее тема. Есть некие помехи, но результат все равно здесь будет. Так, дверь откроют. На сердце. На сердце какой-то парубок кубковый. Кого-то вы холите, лелеете у себя на сердце, люкаете кого-то. А здесь этот человек такой, вас, кстати, тоже любит, но он не решается проявиться в вашу сторону. То есть люблю, но сижу, но в итоге проявлюсь. Проявления с его стороны будут, а тот, кто у вас на сердце. Гремит, дверь открыта на сердце, под сердцем. Под сердцем что-то хотите так уже в своей жизни успокоить, угомонить. Какое-то хотите завершение какого-то процесса. Завершение процесса, связанного с мужиком каким-то. Хотели бы его охомутать, скажем так, семью с этим человеком построить. Очень вам бы хотелось, чтобы этот человек женился на вас, либо какая-то ясность была в этих отношениях. Но здесь будет ясность, вы получите. То есть ваши ожидания, которые достаточно затянулись по вашей версии, они все-таки придут к вам с победой. Так, и сердце успокоит, какая-то помощь. Так, шестерка пентаклей, о чем нам хочет сказать? То, что вы ждете каких-то результатов, здесь опять тема финансов проигрывается. Возможно, это у кого-то какие-то выплаты, зарплаты, такая тематика здесь проигрывается. Вы получите результат своего запроса, получите помощь, может быть, вам ее не сразу выплатят, но во всяком случае начисления здесь будут. Руководство здесь такое достаточно хитроватое, продуманное, жадноватое, я бы сказала, то есть поэтому у вас задержка в этом вопросе, но результат здесь будет, получите стабильность.